ветрами время древние строения разрушило, умчало волны время, но все ж, храня в себе добро и зло, оно так странно камни обломало, как будто руки к небу вознесло, моля о возвращении орало. Ни Сырдарья, ни средь песков Аму вовек в пропаже море не повинны. Орал не раз отсюда уходил, земная ось иль новый путь светил, меняли небо и земли долины, и Каспий тут же поднимался вечно. Все так, но нам от этого не легче, ведь без Аральской голубой воды песок за всеми заметет следы. Пусть чин Устюрта, пусть сухое дно несут беду, но выжить нам дано грядущего, детей и внуков ради. Когда мы все, кто от беды раним, на кладбище религии разных глядя, друг к другу сострадание сохраним. Здесь, в сердце каждого, как соль и как утрата, печаль не только обо всех ушедших, не только лишь о них молитвы женщин, но и о море, певшем здесь когда-то, и души их стремятся за волнами в молитвах, как блаженство вспоминая их плеск о жизни без конца и края. Орал, орал, любовь и жизнь моя, ответь, в какие дальние края, под свет каких неведомых светил от нас ты свои волны укатил. Мне с болью в сердце снится по ночам, как чайки в небе над тобой кричат. Давно уже не слышен здесь прибой, орал, в чем мы повинны пред тобой? Быть может в том, что все мы год за годом небережно обходимся с природой. Не зря ты нас, как видно, покарал, но молим, чтоб вернулся ты, орал. Мы знаем, у воды мы не в чести. Прости, орал. Последний раз прости.
коралла нет, лишь соль озер и ток, и в эту соль лишь сыплется песок. Дорога лунная в воде, иль солнце след, они сердца дают надежды свет. Такыры, вот природы письмена, а с ними письмена морского дна, неведомо пророчество или стих, где гений тот, что расшифрует их. Вот удивительно, лишь волны откатились, охотники за нефтью появились. Но мы за это их судить не будем. Нет моря, что же остается людям? Спаси, орал, и нас, спаси, Всевышний. Потомки наши пусть во мгле не бродят, пускай они друг к другу станут ближе, к самой природе. Когда бездумно мы кричим, хотим свободу, то отчего-то мы молчим про мать природу. Бездарны вырубки лесов, вот и пожары, землетрясения нам за нашу жадность, за то, что грабит без конца свою природу. Все жестче месть ее в веках, и год за годом природа мстит за нашу спесь, за наши войны. Когда же мы поймем, что ей тоже больно? Ведь мы в ответе пред собой и пред другими, а те, кто будет после нас, что станет с ними? Здесь дно орала стало сушей, нарост льда от волн минувших, и ветер, ветер неизменный, дыхание бед. Домой он гонит клочья пены, а дома нет. Плато Устюг, его каньоны, без волн простор, и лишь остатки вод соленых, как приговор. Thank you.
Здесь не слыхать аральских волн, печальной птицы, и все же мы знаем наперед, что жизнь продлится. Года, вращение земли, созвездия, знаки, да вот останутся ли они, сайгаки. Это ли боль людских сердец, природы муки, протянутые вдаль небес, из камня руки? Каким созвездием и мирам звучит безмолвно мольба, чтоб воротились к нам орала волны?